На. Уф, ну наконец-то отписал от этих зомби. Отдохнуть бы. Я уже переиграл 500 раундов. И ничего не дали. Так, может в Google Play снова поиграть? Чего, собака? Чё это еще чё за собака как? И всем привет, с вами я, Феликс, и сегодня мы будем играть по Rescue Drive to Save. Кстати, я уже вышел вот в эту игру, и еще Симба сделал. Симбочка-пимбочка. Симбочка-пимбочка. И кто сказал, что у меня голос вообще просто у меня нету денег на микрофон. Первый левел. И чё? Взять те сумки. Ау! Ща, погодите, ребят. Меня зовут. Короче, ребята, я прошел этот первый уровень. Да скип! Скип! Да скип, ты тупой! Если вы хотите избавиться от приложений, делайте так. А у меня маленькая пыль. На вторую сделаем вот такую конструкцию. Я победил. Чё? Hero with. Если вы хотите, чтобы я сделал 4-ю часть анимации по Чикингану, тогда сделайте. Ставьте лайки. Что? Не надо. Consegue! Ой, на телефон хутанов верно. Ну, ребята, нужно... Молодец. Давай, быстрее.
Да просто вот так надо делать. А потом черный ничего не сделать. Да просто вот так и вот так и вот так. Все, пользуйтесь лайфхаком. И у меня больше и больше вопросов. Что это такое? Все, тебя сожрут. Сожрут пес, а пьет. Да тут просто вот так и вот так. Да вы че? Ты не знаешь, что это на похож? Вы это видите? А там пчела просто улетела. Никогда. Это похоже на хлеб. То реклама, то реклама. Да вот так и просто. Только они... все. Ой-ой-ой, как лагает. Да все просто. Чё терпите? Все не достанут. Эй, не шатайте. Все. Да вы чё, шутите? И кто мне написывает комментарий, того я залайк. Ой-ой-ой. Да все просто. Ой-ой-ой, еще как лагает. Ну, на этом все. Всем удачи, всем пока. С вами я был Феликс. Всем удачи, всем пока.